Всем привет! Это видео будет экспериментальным. Обычно я делаю полноценные видеообзоры. Все почему? Да потому что на эту клаву уже много кто сделал полноценных видео. И соответственно повторять за ними те же самые слова, ведь характеристики в основном не поменялись. Неохота, поэтому пойду немножко по другому пути. Отвечу на большинство вопросов. Люди, которые новички в этом, зайдут и посмотрят, блин, за что тут платить такие огромные деньги? Зачем такую клаву покупать? Для каких целей она предназначена? Категорически кому нельзя ее рекомендовать. И самое главное, почему она считается лучшей основой в 60% форм-факторе? На все эти вопросы в этом видео я сегодня и отвечу. Пиши в комментариях, если вам такой формат зайдет, я обязательно буду его чаще практиковать на своем канале. А так, полноценные обзоры все равно остаются основной частью, потому что такие обзоры помогают выбрать. Случилось чудо. Ваш ребенок снова ждет Нового года. Потому что это его первый самостоятельный Новый год дома. Иногда нужно уйти, чтобы стать ближе. IKEA. Данный мод мне запал очень давно, после обзора Игромана. Но вот, получая многие продукты от ААКа, были очень сильные сомнения, что эта основа хоть как-то близка к идеалу. Но впервые за все время с ним соглашусь. Я далеко не самый сильный поклонник продукции ААКа, но тем не менее вы могли заметить в предыдущих видео, где я то хвалил, то критиковал данные клавы. Были определенные инновации или копирка по нормальному ценнику, но реализация, как правило, была далека до идеала. Любая клава может звучать намного лучше, чем из коробки. Но тут уже включается фанатизм, что я лично одобряю. Данная основа сейчас стоит порядка 11 тысяч рублей, в зависимости от курса, но их раскупают как горячие пирожки. Появились еще дополнительных два цвета, синий и фиолетовый. Смотрятся, как по мне, неплохо. Единственное, что хотелось бы отметить из комплектации, тут два плейта, поликарбонатный и стандартный. И в 99% случаев поликарбонатный будет использоваться куда чаще. И тут обычно я говорю про комплектацию и прочие ништяки, но, как понимаете, это видео далеко не про это. И расскажу сразу про недостатки, которые я заметил за все время использования. Примерно 2-3 месяца она у меня. И после этого делайте уже выводы, нужна она вам или нет. И самый главный недостаток этой основы — это нет подсветки совсем. Также нет аккумулятора, соответственно понимаем, что подключение происходит только по проводу. И последний пункт, как по мне, 65% форм-фактор, где игрокам часто нужны F-ки. И через команды FM не всегда удобно нажимать быстро, соответственно теряется драгоценное время. Но все эти недостатки абсолютно не важны, когда вы начинаете на ней печатать. В основном в этом клава и лучшая на рынке. Левитирующий сэндвич просто шикарен, но об этом немножко попозже. Надеюсь, вы понимаете, для чего вы покупаете ее, но вот прям все задачи выполнять на ней не самый удобный вариант. В качестве сборки полноценного кастома взял линейные свечи от ААКа, судя по Алиэкспрессу, одни из самых популярнейших свечей от них. V3 Pro. Пятиконтактное соединение с пылезащитным штоком, минимальным воблингом и самое главное, смазанные из коробки как вручную, да и цена довольно демократичная. За 2000 рублей получаем 90 штук, что лично для меня стали одни из самых любимых переключателей. И дополнительно я купил абсолютно те же самые из той же линейки свечи, только тактильные, Blue Cream. Единственное отличие в усилии нажатия. Было интересно, как она будет звучать на разных по характеру переключателях. Ну и как обычно по традиции я все-таки оставлю полный таппинг этих двух переключателей в конце
конце видеоролика, поэтому переключайся и смотри сразу, как она звучит, блин, за эти деньжища. Как по мне, тактильные тоже могут быть по звуку неплохими, как и по ощущениям, в принципе, годными. И это самое сильное заблуждение. Их просто надо куда аккуратней смазывать и колхозить, и результат будет очень хорошим. Также, если вы вдруг не понимаете, какие переключатели вам больше понравятся, рекомендую взять для начала тестер. Там представлено 16 свечей из линейки Ака. Можно найти и других суббрендов, но я что-то не нашел. Все, что я использовал в видеоролике, я оставлю в описании, поэтому переходи, смотри, что и как. И тут встал сложный выбор насчет кепок. Не мог подобрать по стилю. Для меня главное не темные, как минимум. И выбора не так уж и много. Пришлось взять дорогущие первые винки серия Панда. Внешне симпатичные. После получения был сильно удивлен комплектом. 227 клавиш, MDMA профиль, PBT пластик с толщиной стенок порядка. Спокойно можно одеть 2 клавы, а может быть даже и на 3 хватит. И в итоге примерная стоимость данного кастома обойдется вам около 18 тысяч рублей. Это не берем еще смазки и разных расходников. Если рассматривать данную сумму от обычных клавиатур, да, это огромная стоимость, но в то же время есть клавы, где их стоимость абсолютно не обоснована. По типу Dark Project, Durock и легендарная Вармила. Не поймете до того момента, когда действительно не попробуете нормальную клаву. У меня есть уже знакомые, которые купили Вармилу, у них она залилась, но что-то дорого было снова новую покупать, и они уже посмотрели в сторону бюджетных китайских клавиатур и были очень сильно удивлены тем, что она звучит лучше, чем Вармила, а стоимость там в многократном размере меньше. Если для вас это тоже жиза, обязательно пиши в комментариях. Посмотрим, сколько нас таких. Я сам был поклонником HyperX, Razer были клавиатуры больше 10 тысяч рублей, пока я не попробовал, на свою голову кастом за 6 тысяч рублей. Я был в шоке. Что я хочу сказать? Если вы покупаете данный кастом, то она точно будет звучать явно лучше своих конкурентов. Но это очень узкая определенная группа людей, которые получают удовольствие от печати. Для обычных пользователей это будет точно сомнительной покупкой. Только последних примерно 2 года заметил растущий темп комьюнити в этой сфере. И я, как человек, перепробовал кучу кастомов, понимаю, что эта штука дает просто какой-то невероятный звук. Со своим непревзойденным характером даже на стоковых свечах. Специально не смазывал эти свечи для того, чтобы продемонстрировать то, как они звучат в стоке.
Ну, думаю, звук сам за себя говорит, насколько хороша эта сборка звучит. Но нужно тут понимать, что данные свечи абсолютный сток. Если немножко разобраться в этой теме и улучшить, звук будет определенно намного лучше. В общем, кому эта клавиатура точно подойдет? Та часть людей, которым абсолютно похрен какой размер данной клавиатуры. Получают только ощущение от печати. Подсветка и прочее, естественно, им нахрен не нужна. Естественно, не подойдет и программистам, в основном тем, кто будет писать сценарии, книги и прочее. Там в основном эвки не используются, насколько я знаю, а только обычная печать и все. В общем, делайте вывод сами, нужна ли вам данная клавиатура. А у меня, в принципе, все. Надеюсь, ролик вам понравился. Обязательно пиши в комментариях, насколько это дорого или дешево. Блин, я не знаю. В общем, всем пока. The day I die.